Были и легенды, Из приозовья винит стариной, Здесь предками разбуженные ветры Не обошли потомков стороной, Здесь таинств вековых пласты заложены, Которые открыть нам предстоит, Кругам и ручьям пути проложены, К истокам древним, что земля хранит, Страницы старых книг давно изучены. И снова новых свет познания горит протока греков, гордых и измученных, привел сюда Игнат Митрополит. Что двигало им жалость со страданием к столетиям принятым землякам, но знаем, после долгого скитания здесь предки поселились на века. Был тяжкий нахудел, но духом сильные превозмогли страдания и страх мой прадед распахал луга ковыльные и посадил деревья на песках. После стада и наливала с колосом земля, что предок потом окропил. А вечерами песни тихим голосом он на русском грустно выводил. Тридцать седьмой кровавый год репрессии, истории позорная строка. На многих греков ярлыки повесили И посчитали друга за врага. Потом война суровыми законами Листала судьбы рода моего. Снимали греков с фронта эшелонами, Бойцам не объясняя ничего. А сколько их, отчаянных и доблестных, Навеки в эту землю полегло, И сотни похоронок с фронта горестных, В слезах читала все мое село. Осталось моему народу многое увидеть, пережить, перестрадать, чтобы выверенной предками дорогою могли свою мы летопись слагать. Обряды изучаем и традиции, дух предков нас вовек не истребим. Оттачиваем голоса и дикции, на языке лады говорим, мы были, есть и остаемся греками, в каком краю бы не пришлось нам жить. Завещено нам это было предками своим происхождением дорожить.